Добрый день. Сейчас мы с вами находимся на Липовой 39, 22 января 2024 года. Дом располагается на участке 6,5 соток. По саду-огороду у нас 6 фруктовых деревьев: гранат, яблоки, груши и абрикосы. Возле сарая оборудована мангальная зона, за ним дровяник. Снаружи дома у нас находится терраса. Дом по периметру оснащен, получается, лампами с датчиками движения, которые реагируют на человека только вечером. И заряжается от солнца, соответственно. А сейчас проведу вам экскурсию внутри дома. Итак, вход в дом у нас начинается с прихожей, где у нас на полу лежит линолеум, для того, чтобы было удобно мыть полы. Здесь у нас находится счетчик управления Wi-Fi, светом. При желании можно установить любые дополнительные полочки, место позволяет. Пройдем дальше. Здесь у нас при входе некая прихожая. Слева расположен совмещенный санузел. Дальше спальня. Чуть правее гостиная с переходом в кухню. И справа расположена лестница на второй этаж. Начнем с туалета. Здесь у нас установлен бойлер на 100 литров, вода, кипяток, зеркало с подсветкой, все для удобства. Душевая кабина, полочки, белевая корзина. На двери также есть крючки для полотенец и халатов. Далее у нас спальная комната. Просторная, уютная, теплая. В спальне остается вся техника, вся мебель, так же, как и во всем другом доме. Дальше мы выходим с вами в гостиную, большую, уютную. Здесь у нас выход на большую террасу. В летнее время здесь можно устроить чаепитие, сушить вещи, заниматься спортом. Справа у нас дальше вид на Феодосию. При желании можно заставить любой мебелью. И с таким видом на наш участок и на соседний. Далее у нас предполагается обеденная зона. Здесь установлен кулер. И такая арка с выходом на прекрасную, светлую, уютную кухню. Холодильник, стиральная машина, гриль, индукционная плита, вытяжка, все рабочее. При желании можно установить духовой шкаф. Просторные шкафы, вмещается в них очень много посуды, техники. И какой прекрасный вариант расположения кухни. Это раковина с видом на окно. Пройдем дальше. В доме у нас установлены умные розетки. То есть у нас все отопление можно регулировать в доме с телефона. И пройдем на второй этаж. Ночью над лестницей у нас установлены датчики движения, лампа. И она сама включается. Здесь у нас находится рабочая зона, светлая, и компьютерная зона. Здесь при желании можно установить большой шкаф и сделать гардеробную зону. Здесь у нас большая комната, которая пока ничем не занята. На данный момент она у нас предназначена для хранения вещей, но ее можно использовать другим способом, каким-нибудь сделать комнату или любую другую зону по желанию. Отсюда мы выходим. И здесь у нас прекрасный вид на Феодосию. Отсюда ее видно. Соседей здесь нет. Мы находимся как раз под козырьком входа в дом. На этом у нас все. Спасибо за просмотр.